Дорогая Россия, мы обе знаем, что такое необъятность. Мы выросли в ней и путешествуем по ней. Потому что в то время, как ты обнимаешь два континента, я обнимаю два океана. И это наполняет нас контрастами, что делает нас уникальными. Мы обе живем нашей музыкой, которая всегда сопровождается хорошей водкой или текилой. Мы умеем придать красок нашим ремеслам и прославить архитектуру. Мы удивляем мир нашим искусством и восхищаем ароматами. Наша природа невероятна. Наша кухня разнообразна и изыскана. Наши леса волшебны. Наши озера и горы дополняют друг друга. Наш народ полон традиций, а в мегаполисах бурлит жизнь. Признаюсь, ты пробуждаешь во мне особенные эмоции, потому что я влюблена в твою литературу и театр. Твои изящные па вдохновляют меня. Твоя природа наполняет жизненной силой. Я наслаждаюсь твоими культурными маршрутами, знаменитыми музеями, заснеженными горами и прекрасными местами отдыха. Я восхищаюсь твоим величием, манерой видеть в деталях то, что потом превращается в мои незабываемые воспоминания. Меня пленят твои богатые дворцы, исторические башни и величественные соборы. Я желаю, чтобы и ты узнала меня, чтобы мы вместе получили тот опыт, который соединяет нас. Поэтому я хочу, чтобы мы вместе насладились моими жаркими пляжами, поплавали по таинственным рекам, погрузились в мои глубокие воды и получили покой в местах отдыха. Уверена, что тебе понравится петь, гуляя по моим улицам, загорать на солнце, плавая в моих яхтах и познавать предметы искусства, ставшие символическими. Знаю, что тебя привлекают хороший вкус и, конечно, превосходная жизнь. Поэтому ты сможешь разместиться в роскошном имении недалеко от пляжа или даже в тропическом лесу. Мои сокровенные места покорят тебя. Священные, яркие, наполненные историей и адреналином. Есть то, что нас глубоко связывает. Величие нашей гордости как народов с богатыми традициями, наследием и культурой. Но прежде всего, наше прославленное прошлое, которое является импульсом для блестящего будущего. Вопрос в том, как далеко мы зайдем вместе. Наши идеалы всегда связывают наш курс, а наш курс – продолжать укреплять величие. Восхищаюсь тобой и жду тебя. Твоя амиго Мексика.